вот мы доехали до поворота на дорогу к Гришиной заимки. Сейчас попробуем проехать 3 километра. Дороги пока вот видно, потом не видно. Что там дальше, куда там дальше. Ну, следы есть куда проезжал, да? Он даже вот, выезжал, ну, видимо, или все, что ли, трактор. Ну, ну так там, нашел дырочку, съехал с дороги. Проехал между столбами. Сейчас будет пробовать пробраться вот сюда эту поляночку ах ты мне помешаешь вот проехал но no проблем

сейчас там будет пробовать паркировать. <laughs> <laughs> Получилось что -то. Давай. Отсюда ты кто -то... Снимаем. Нормально, нормально. Вообще, как настоящие солдаты. Вот такая у нас антитройка. То есть не три камеры тащат трактор, а один трактор трех камеров. Ой, смотрите, кто за рулем в тракторе. Узнаете? Иди в сторону курятника, кого. Стас пытается пройти по моим следам. Будем надеяться, что пройдет. Хорошо. Красавчик. Красавчик. Зря. Ладно, вытащим. Вау. Красиво.